Ребят, что вы тут вообще собрали? Колени какие? Шуток вам подавай, да смешной им чем было. В принципе хорошо. Мы команда факультета телекоммуникации на морозе. Наша команда называется именно так, потому что у нас каждый член команды в какой-то степени на морозе. Вот, например, Саша. Не мороз, мороз, не меня. Саша ⁇ главный паникер нашей команды. Она настолько паникер, что она боится заболеть даже в сауне. А Кер. А что нет вообще? А что, да? А ты кто, хирург? В смысле? Ну а что ты на тебя тут вот Ой. А что, весна? <свят> Саша, главный паникер нашей команды. Ой, мороз, мороз. И вот, например, Даша. <свят> Даша со своим этим рэпом. Всегда, блядь. игра. Если Непосредственно Даша! Йоу, привет! Привет! А что у тебя с голосом? Да вчера перед сном наслушалась Гуфа, вот теперь кардалю. как давлю! Как давит Даша! Слушай, да? а что ты нам подготовила, Каруэль? Даша будет читать! Как интересно! Ну давай! Что ты к Уходи к Луне, Петя! Уходи к Луне, Или, например, Петя. Наш Петя постоянно пытается побороть мороз. Выключай, пожалуйста. Все, все, все. И, собственно, главный мороз нашей команды Настя. Я все мараси, не люби, пока себя. Настя. Ну. Смотри. Смотрю. Топ я построил. Ну. Чего его? Их? Мы почти на третьем поработали. Петя, подожди, какой третий? Слушай, а ты мою аватарку в Фейсбуке лайкнул? Нет. А ты ВКонтакте мне подарок подарил? Нет. Слушай, а у тебя хотя бы есть возвратик Гран-Туризма, а? Нет. Петя, у тебя три нет. Встретимся в следующем году. Спасибо. Ну и на самом деле наша команда подготовила вам еще кучу-кучу всего самого интересного. Команда «На морозе» мы подарим вам весну! Я иду по улице, славно, и ты что на паровозе, но с нам не мешать? Вы команда на, на морозе пришла, весна. и отобрала голову нам, и мочечая весна, и нам не до сна. И от любви скажу я с ума, чумачечая весна, чумачечая, чумачечая весна пришла и крышу нам с тобой снесла, чумачечая весна. Пришла, ла, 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 ла Нет, ничего более трогательного, чем настоящая мужская дружба. Итак, в случае в Так оплачиваем проезд. Хорошо, первая площадка, чтобы сама вижу. I just don't like you, I don't like you, I just don't. I think Это метро, это метро. Я за проезд платить не буду. Я все платить не буду. Я платить не буду. Ты шо? Я сейчас милицию вызову. Чем вот еще я когда тебя вернусь? Ще? Так, молодой человек у вас приезжал. А он за мной, он тоже не платит. Илюша, бека! Илюша, печка! Беги! Я задержу ее! Хорошо! Сходность. Каждому из нас знакомо это чувство, но даже в самый трудный момент можно найти выход. Случай в общежитии. Смотрим! О, привет! О, привет! Петя, а ты знаешь, мы с тобой дежурные. Нам надо помыть кухню. Да? Не узнал. Я тоже. Знаешь, так лень. лучше в танчики поиграем. Давай. World of Tanks. Бой начинается!

против хищника. А теперь давайте представим, что этот фильм снимался в Гулипте. все за следующий. Здравствуйте, можно? Подойди поближе. Курсовые сдавать будем? Какие еще курсовые? Я же на контракте учусь. Наверное, самая известная мелодрама — это «Сумерки». А мы продолжаем фантазировать, и представьте, что «Сумерки» снимались в Туркменистане. Эдвард, укуси меня! Белладжа, что случилось? <связано> Успокойся, женщина, я не буду этого делать. Эдвард, Sen girersin de başıma, uhu seninle bu haline sıçayım. Yeter. Hayt, sahtalak bir şey için ha. Ceykun! Dikkat atmayın! Ceykun! Yardım edin. Pamuk'a git ablansın. Ağabey! Ağabey! Sadece bir hap. Tıkaya bir hap. O kadar şey yok ha. Kavga mı düştün ha? Yok. Укоси по-братски, брат. черт ты сидишь, окунься. Эй, вот санкетня, Ну и что, что моя девушка? Знаешь, я тебе по Я ее люблю. Хорошо, Герард, а не Ну как чё? Как чё? Я ещё верблюдов не собрал, Барана не резал. И ещё у меня колы не котов. Мама сказала, что до свадьбы кусаться нельзя. сказать, не важно с какого ты факультета, и Т, и Б, или менеджмент, все равно в какой-то степени ты на морозе.